И сегодня у нас в гостях Иоанн Барберо, директор Альянс Франсез Иркутск, атташе по сотрудничеству в области французского языка. И Ольга Олейникова, специалист по связям с общественностью. Доброе утро. Доброе утро. Ольга. Давайте поздороваемся по-французски, в конце концов. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien et vous? О, ça va bien. Ça va très bien. Ну, все, можно сказать спасибо по-французски. Как будет спасибо? Merci. Merci, собственно, забыли об этом, потому что перед нами такие замечательные сегодня гости, благодаря которым мы будем изучать культуру Франции, конечно, и французского языка. Расскажите, чем вы занимаетесь у нас здесь, в Иркутске? Так, Альянс Франсез – это французский культурный центр. Здесь мы предлагаем курсы французского языка с носителями языка. Да. У нас тоже есть разные мероприятия каждый день, каждый год. И это Альянс Франсез, это тоже медиатека. То есть Альянс Франсез, он по всей стране, правильно? В крупных городах, которые как раз знакомят с культурой Франции, правильно? А как давно существует эта компания? J'ai pas compris, il faut que tu me traduis. Наш Альянс Франсез в этом году отмечает 10 лет. Юбилей. Да, у нас 10 лет в этом году. Поздравляем. Хорошо, ну вы расскажите, пожалуйста, что уже успели сделать за это, какие фестивали, какие мероприятия вы проводите здесь, в Иркутске, и на что, собственно, могут сходить, и на что могут посмотреть наши иркутяне? Alors, on a beaucoup d'événements tous les ans. Каждый год мы проводим много культурных мероприятий. Сейчас, например, у нас неделя французского кино. Это уже 10 лет. 10 лет. То есть уже который год, 10-й год подряд фестиваль французского кино в нашем городе, где он проходит, где можно посмотреть и что за фильмы можно увидеть? Alors vas-y, je te laisse dire. Можно посмотреть фильмы в кинотеатре художественный и в Дом кино. В Доме кино представлено 12 фильмов. И у нас в этом году две тематики. Первая – это ретроспектива Сандрин Боннер, с актрисой Сандрин Боннер. Вы знаете Сандрин Боннер? Если честно… Если честно, нет. Что тут врать? Но сейчас мы уже о ней услышали, значит, обязательно посмотрим и узнаем. Да. Ну, расскажите, пожалуйста, как подбирались фильмы, как подбиралась тематика, да, и уже затем те самые фильмы, которые мы увидим. И вторая тематика, это очень интересно, это Париж сегодня. Вот. Все фильмы, которые показывают… О современном Париже. Да. Почему именно такая тематика и как подобраны фильмы? Почему именно эти фильмы? Alors, le but, c'est de montrer le cinéma français qu'on ne voit pas en Russie. Цель отбора – это показать Францию, показать такие фильмы, которые не видят обычно в России. Voilà, donc il y a des films de réalisateurs très connus, mais qui ne sont pas très diffusés en Russie ou pas diffusés du tout. Et c'est ça qu'on essaye de montrer, le cinéma français tel qu'il se fait en France. Среди представленных есть фильмы режиссеров, которые известны. Но эти фильмы не настолько известны в России, их не видят в России. И очень часто даже и в интернете не посмотришь, потому что нет французского перевода этих фильмов. Да, нет перевода или есть права, которые не позволяют это сделать. Но это получается все-таки новейшие, да, фильмы снятые за прошлый год? Или это фильмы и классические, и даже 20 века? Alors pour Sandrine Bonner, évidemment, c'est ses premiers films jusqu'à aujourd'hui, donc c'est 20 ans de films, de carrière. То, что касается фильмов, которые посвящены ретроспективе Сандрин Боннер, это фильмы не только современные, да, то есть это фильмы за 20 лет ее творческой деятельности. Ну и, собственно говоря, фильмы современные о Париже. Да, это... Voilà, et à Paris, c'est les films qui ont 2 ans. 2-3 ans. Да, и фильмы, тематика «Париж сегодня» – это фильмы современные, 2-3 года они были сняты. Какие-то, может, отзывы уже поступают, потому что сейчас 27 февраля уже прошло, с этого дня начался показ всех французских фильмов. Ну вот, как реагируют наши иркутяне на как раз-таки французский стиль, на французские фильмы? Je pense qu'il y a un intérêt du public russe et d'Irkoutsk en particulier. Ouais. Ils sont curieux. Есть особый интерес иркутян, публики, и можно сказать, что иркутяне любопытны к этим фильмам, проявляют интерес. Les comédies françaises, par exemple, je pense qu'il y a un humour français et russe qui est proche, donc les Russes aiment beaucoup. Есть комедии французские, и нужно сказать, что юмор французский и русский, он близок.
Поэтому, да, он близок, и русские очень хорошо понимают французский юмор. Вот Поэтому... это, кстати, редко, чтобы русского человека поняли где-нибудь за границей. И то же самое наоборот. А почему-то Пьер Ришар, например, он так известный здесь. Да, конечно. Потому что вы понимаете. Потому что мы понимаем этого худого старичка. Вы знаете, мы в принципе очень любим французский язык, да? Мы любим французов вообще в принципе. Французские певцы и певицы, это, мне кажется, вообще без обсуждения, это классика. Они, когда поют, это, вот, мне кажется, самый романтичный язык у нас в мире. Невероятный. Ну, и я думаю, что теперь все мы знаем по поводу того, куда обращаться для всех желающих, кто хочет выучить этот язык любви. Так он называется, да, мне кажется? Конечно, мы будем именно на этом языке с тобой сегодня говорить на протяжении у нас, сегодня. конечно, все-таки, несмотря на то, что время подходит к концу, есть еще один вопрос. Иван, скажите, похожи ли мы на французов? Вот так. Вы? Да. Скажите, это вообще как-то связано с Францией? Ну, конечно, это настоящий французский паш. Так. Я вижу. А это настоящий француженка, как... Как из фильма о современном Париже. Это Париж. Собственно, знаете, мы повторили образы актеров одного из фильма. Какого вы узнаете, если придете и посмотрите эти фильмы. Спасибо большое. В конце моя героиня убивает французского пажа. Ну, об этом кино. Нет, французский паж оживает и уже как призрак мстит этой героине. Ваше утреннее пожелание всем иркутянам, конечно, в этот замечательный французский день. Alors, juste un mot, je voulais dire que la langue française, c'est la langue de l'amour, mais c'est aussi, avec nous, la langue qui vous rapproche de la France et aussi des activités françaises. Alors, on va vous souhaiter de vous rapprocher avec nous de la France. Venez nous rendre visite, approchez-vous de la France avec nous. С нами Франция ближе. Alors, tu te rajoutes. Я поняла только, что с нами Франция. А мне кажется, je j'aime vous, и, собственно, это значит, дорогие друзья, все будет хорошо. Но перевод будет более дословный. Французский язык, как всем известно, это язык любви, но это также язык, который приближает вас к Франции, поэтому приближайтесь к Франции, приходите в Альянс Францез, изучайте французский язык, участвуйте в наших мероприятиях и всего хорошего. До встречи. Вот видите, всего хорошего, я здесь был прав. Спасибо большое, что сегодня были с нами. Будем ждать вас и, конечно, освещать ваши интересные мероприятия. Правда. Очень приятно было с вами познакомиться. Ну и, конечно же, ждем вас в гости и дальше. И, дорогие друзья, правда, французский язык, язык любви, Франция на самом деле станет ближе к тому же, если это страна вашей мечты. Вот. Спасибо большое, что были с нами. До свидания. Спасибо. Спасибо.